Вы думали, это Димас-то? Нас развели, это не он. Признаться, путают их часто. Сейчас же здесь студент Гибон. Он любит бить, но 10 лет он бил баклуши. Можешь навешать хорошо, но в основном лапши на уши. Ты же понимаешь, друже, ты лишь приманка, им на этой сцене я был нужен. Ты думаешь... Ты думаешь, кому-то дело есть до твоей персоны? У Версуса критические дни, и ты в роли тампона. Ты не стал рэп-иконой, ни в музыке, ни в стиле, хотя в зачатке все задатки у тебя и были. Но сделать сказку былью, увы, не помогло, ни пусирайт шпилевили, ни в изобилии бабло. Твой рэп фуфло, ты далеко не мачо. Подожди, на тебе рубль. И как узнаешь себе цену, вернешь сдачу. Скажи спасибо, что я трачу на тебя свое время. Ты меркантильный неудачник, это твое бремя. Тебе не уважение нужно, а меценат. Всем словам твоим на этой сцене, увы, грош цена. Я никого не буду вызывать на батл, говорил мистер White Star. Но за гонорар ты готов не отвечать за базар. Твоя партия — удар. По смыслу текста ты Кличко Виталий. А мне нужно выпустить пар, я тут не ради наград и регалий. Как говорится, хали-гали, пара-трупер, мы с тебя все поржали, нам с тобою было супер. По знаку зодиака ты водолей, походу. Ведь в своих тек... Да ладно. Ведь в своих текстах все, что делаешь, ты льешь воду. Ты легкий на подъем, пушинка. Я имею вес, и мне любая скажет да, будь я хоть с бородой, хоть без. Рэп-музыка, шервудский лес, я Робин, very good. Держи, друг, тут рублей 500, надеюсь, помогут. Хотя и так за этот батл ты срубишь деньжат. И пусть умом ты скуден, зато рублем богат. По мне так это некрасиво, это подлива, платить MC деньги за дуэли. Версус стал рекламой пива. И после него похмелье. Я словно тут против бомжа, что просит подаяние. А его фэны ждут, что сейчас должно открыться второе дыхание. Я тут прикинул путь твой, Димас-то, приколи. Ты заводишься и глохнешь, как старые жигули. Ты за свои эти рубли за руби на носу. Тебе его утер МС, что делает попсу. Я настолько не тру, что был номинирован на премию журнала «Упс». Я схавал, когда Тимати подел меня с эстафетой бритья Кончита Вурст. Я настолько не тру, что считаю песни Джигана крутыми. Ты настолько никто, что все думают, что Ди, сокращенно Диана, твое имя. И я перепью, перекурю тебя, перечитаю. Я настолько не тру, что я не снялся в рекламе Big Bon, когда мне предлагали. Я настолько не тру, насколько ты непродажный. Ты хотел пиара за мой счет, его хочет каждый. Раунд. Тишину, третий раунд. СТ, поехали. Блин, но я не хотел этого делать, черт. Я не хотел это делать, но чтобы пел народ, надо сказать Димас-то. А теперь пусть тот, кто реально может это сделать, выйдет сюда и скажет мне это сам. Это я тебя ебал в рот, парень. Ты че? Дружище, ну ты что же этого не делал? Смотри. Что? Сейчас тут говорит народ Димас-то. Вот в этом проблема. Ладно. Русского рэпа, блядь, в школоте. Вы просто как стадо, ебать. Вы просто ноунеймы. Вы говорите, я ебал тебя в рот. У лукоморья дуб зеленый. Давай стихи, ладно. Золотая цепь на дубе том. Где на ветвях твоих русалка? Скажи, стало что с котом? Скажи, каким же ремеслом? Коннекты, деньги, девки, тачки. Ведь явно видно не музлом, ведь рэп твой слушать уши пачкать. В чем твоя правда? О, я живой Роллинг Стоун.
И кто-то раздвигает рамки, кто-то ноги, словно Шерон Стоун. Я, да, я рэпер в шоу-бизнесе. Ты шоу-бизнес в рэпе. И как на улице без фонарей тебе ничего не светит. На этот баттл ты позвал староверца. И я не буду кричать: «Сердце! Вырви мне сердце!» И ты ни разу не хасла, не мни себя реуннига. Ты пропустил свои ворота больше, чем Акинфеев Игорь. И как бы ты ни хорохорился, мол, тебе пох. Тебе обидно сознавать, что в рэпе ты лох. Что как артист ты сдох. Запал твой потух, протух дух, и я прах разнесу твой в пух. Хоть я и медийная мразь, которая продалась, но мой путь из грязи в князи, твой же из князи грязь. И знаешь, Вась, ты никакой не бэтбой, если последние 6 лет у тебя секс лишь с рукой. Признаться, да кто я такой, чтобы тебя судить? Курю, читаю рэп, что никогда не брошу пить. В сети все недоумевают, мол, как это так, эстетов клипов забивает, то висит на турниках. Все это собрано во мне, я как конструктор лего. Я знаю, каково на дне, где ты ни разу не был. Ты просто чешешь языком и свое тешешь эго. Думал, какао с молоком и сон под теплым пледом. Ты инновация в рэпе, услуга. MC на час. Батлы, фиты, ты дико в образе, дико образ. Тут нужен такой слоган, чтобы не в бровь, а в глаз. Я тебя породил, я тебя и бью. Бульба, Тарас. Я был второй на битве за респект, да и сейчас не первый. И виноват то алкоголь, то ганжубас, то первый. Я с ветряными мельницами, словно Дон Кихот, борюсь, бьюсь за респект, а все давно дерутся за доход. Я днем и ночью пишу песни, душу изливая. Ты ж одноглазого змея душишь, не уставая. Тебе все намекают, но ты не зришь упорно. Знай, рэп твой слушать зазорно, как смотреть гейское порно. Даже так? Даже так! Я большие познания, я понял. Уясни, без смысла рэп просто речитатив. Заметь, тебя всегда снимают, как контрацептив. Люди пришли на этот версус, деньги заплатив, чтобы спустить тебя с небес, нажав на кнопку «слив». Не деньги определяют, мужик, чего ты стоишь. Атрофировано явно у тебя чувство шестое. И не сыскать тебе тут ни респекта, ни славу. Ты просто мышь белая, что брошена на горб удаву. Раунд. Пока я расскажу тем, кто не знает, кто он такой. В те времена, когда рэп-музыка была другой, он был бэтбой, порногерой, плохой Санта. В нем был и гон, и гонор, но не было таланта. Он делал американский рэп, но к потугам неумелым его слушатель был слеп. И все с ним стало ясно, когда на вью у Басты на вопрос, в чем твой гейнгста, Димаста склеил ласты. Хочешь задать мне этот вопрос сам, может быть? Технично стелишь, но мелешь чепуху. Разница между нами, что ты слух, а я на слуху. Надоело уже хоронить твою карьеру. Надоело руку жать тем, кого хотел избить. Надоел и ты, и понты твои дешевые. Я тебя не доел, постой пока пожеванный. Давай дополнительный раунд, а? Нет. Да, поговорим? Ну, сколько тебе уже можно? Пойдем. Вы хотите дополнительный раунд? Саша! Саня, не тебя зовут, тебе потом им объясняют. Давайте еще раз, вы так орали за него только что. Дополнительный раунд. Я готов. Еще один раунд. Создайте максимум шума. Москва! Москва! Он идет на дополнительный раунд! Я на самом деле не ради победы это делаю, я могу ее отдать спокойно.
Раз, раз. Всем привет, Москва. Ди, я тебе дал шанс, я сегодня сюда пришел. Я пришел. Okay. Когда ты попросил читать под бит, я тебе дал шанс. Я устал давать тебе шанс. Пойдем. Пойдем, выйдем, в смысле? Пойдем. Это был Versus Battle, друзья. Оставайтесь true.